Мы сегодня собираемся на природу, поэтому выбираем лук. Я его называю еще деревенский. Все, что не жалко, что мы не носим, либо редко носим. И не жалко испачкать. Сегодня будем вот так вот. Оп-оп-оп, папам! Ой, ботинки покоя не дают. Постоянно норовит их снять. Есения, зайка, поехали на природу? Да. Поедем?